Ну, это последний стих из серии армейских стихов, которые были написаны в 90-х. Вот. Тут есть небольшая как бы заминка, потому что страничка стерлась, и не могу понять, там, что за слово было. Ну, услышите, наверное. Ну, в общем, ладно. Стих называется «Я принят без слов». Ну, как я уже говорил, что, наверное, эти стихи, мои стихи даже самому мне, они как бы не совсем понятны для понимания, не совсем доступны для понимания, может быть. Вот, ну, не знаю. В любом случае, они мне лично, когда я перечитываю их, они приносят какое-то вдохновение, что ли. Вот. Пусть и там эти кракозябры, или как они называются, абракадабра. Вот. Ну, во всяком случае, как я, ну, еще раз хочу вспомнить, вот, «Черный квадрат» Малевича, да, или картины Пабло Пикассо тоже там, как бы, в принципе, ну, простор для воображения. Поэтому поделюсь таки. Я принят без слов. Закатные будни восходом мерцают, и знойным полуднем, и ночью огней. Я солнце теперь. Вместе с вами дарю вам тепло и таю для вас. Я в каждой частице, сверкающей медью, от края до края меня миллиарды. Но связан я нитью с глубокой основой костра. Секунда, и нет меня. В этом пространстве секунда, и я на земле. Питаю единое наше землянство. Без скорости ее нет. Что есть миллиарды, сравнимы с песчинкой среди напрягающих гор? Я сейчас света луч. В тьмы лабиринтах взрываю покой и радость несу. Такие тоннели я знаю, что к истине ведут, к добру. И я, жаждой дознаний, первым пойду. Колеблюсь я мерно, колеблюсь я грудно. Я тих и спокоен. Сегодня я добр. Великое море, великие волны, литые без силы, но с силой какой. Морские глубины, сокровища жизни, улыбка моя и грусть. А завтра я грустный, и грусть моя веет. Соленые брызги свистят ветера, играют ладони, как кажется мне. Простите за штормы, простите за бури, я грустен, печален, тоскливо в тесне. Я все, что есть, и сразу, и порознь. То там я, то здесь, а мысли как брызги, делящие разум на тысячи снов.